Я стану повторять. Было бы очень здорово, если бы вот таких вот, как вы, Наталья, да, я вообще считаю, что каждым делом должен заниматься профессионал, да, и не девушки должны искать в социальных сетях и на бескрайних просторах интернета сведения о потенциальном партнере. Они должны обратиться, если им нужна такая услуга, к вам. Если им нужно к врачу, они идут в больницу, ну и, соответственно, к адвокату. Поэтому, я думаю, что кроме всех остальных выводов, которые должны сделать наши телезрительницы, это прежде всего, что нужно разузнать информацию о брачном агентстве, которое имеет определенную репутацию, у которого есть реальные отзывы, если они действительно приняли решение о Вы браке. Вы имеете на увазе иноземный шлюп, иноземный да? шлюп, да. Я вот. И они должны просто обратиться... Проработает информацию, и еще почему ну вот я уже несколько с эмоциональной точки зрения скажу, э, все-таки нашей ментальности чужд вот этот вот совершенно так, рассудочный такие, подход. Так, и будет здорово, если у девушки, которая видит своего потенциального принца, останется вот это вот чувство, а вот эти все рассудочные вещи достанутся профессионалам, которые получат за это соответствующее вознаграждение. И это будет правильно. Да, Правильно? Что? Вы згодні взагалі з